Всем привет! Решил не заморачиваться с камерой и снять видеоролик на телефон. Сегодня речь пойдет о акции с монетами от AliExpress. Почему? Ну, у меня сформировалось сегодня последнее остаточное мнение, которое звучит так, что акция с монетами от AliExpress полный разводняк. Сейчас я объясню почему. Итак. Пользуюсь я, собираю я монеты уже более чем полгода, то есть ну, больше чем 150 дней это однозначно. Практически с самого начала э, акции на сегодня у меня было 2000 по 2500 э, монет, э, то есть в среднем да, по 16 в день, я не пропускал ни одного дня. Э, в начале акции собирал монеты, играл в рулетку, проиграл где-то 500 монет понял, что лучше просто собирать. Собирал, потом появилась игра в карты с монетками, тоже проиграл где-то ну, порядка 100-200 монеток, И перестал, даже, ну, перестал пробовать даже, продолжил просто собирать монеты. Итого, сегодня я насобирал на сегодня 2500 монет, решил что-то заказать. Неделю назад я пробовал какую-то безделушку заказать, у меня не получилось, у меня шли Часики, потом, ну, как будто загрузка страницы, я нажал backspace, ну, обратно, и уже товара не было, который я выбрал. Акция, то есть в день можно купить там по несколько, по 5, по 6 в среднем товаров, бывает 14 товаров разных, вот, но если в 10 начинается акция, в 10.01, все, ты уже ничего не купил, то есть если в 10.01 время на, на телефоне у тебя, то уже можешь не пробовать, не заходить, уже все выкуплено якобы выкуплено в кавычках в общем сегодня я ждал заранее сидел сейчас с телефоном в руках то есть на прошлой неделе у меня ничего не получилось я решил сегодня более подготовиться подготовил карту подготовил хороший стабильный интернет приготовился чтобы заказать и ткнул в первую попавшуюся, то есть загрузил, э -э, секунда в секунду загрузил, вы, вышел список э -э, товаров. Ткнул в первую попавшуюся товар, это была дощечка с э -э, корзинкой такой, сцепляется на стол, режешь, ссыпаешь, и потом эта корзинка снимается. Стоит он, э -э, я добавлю э -э, скриншот это -э, этого заказа. Э -э, в общем... Я нажал купить, успел нажать, списались с меня монеты. Я нажал оплатить, буквально, ну там, 5 секунд, далее, далее, ввел пароль, ввел э, CVC-код, э, подтвердить какая-то неизвестная ошибка. И я вернулся обратно, но товар остался в корзине. Я опять оплатить товар, опять ввел все данные. Не подходит. Перешел обратно в меню, уже товаров нету. То есть везде, ну нигде ничего купить нельзя. Но у меня в корзине этот товар остался. Я опять, ну в общем я раз пять пробовал его оплатить, у меня ничего не вышло. Я написал в техподдержку, говорю, вот такая вот ситуация. Они говорят, друг, ты не успел оплатить. То есть, короче, в общем, тормоз я и не успел оплатить, все, уехал трамвай. В правилах написано, монеты не возвращаются. То есть, при неудачной покупке монеты не возвращаются. Но я не пойму, почему не сделать, если я добавил в корзину. В любом случае, если у меня, ну, то есть, я могу добавить в корзину только при наличии у меня монет, допустим, и останется только оплатить и дать этим людям, допустим, там 14 товаров выкупается. Кто первые 14 человек нажали добавили в корзину, все, дальше уже можно не добавлять, ну то есть люди не смогут добавить и просто эти 14 человек оплатили. Но не суть не в этом. В общем, я еще я поискал в интернете, порылся, хоть кто-нибудь, то есть мне интересна была информация, хоть кто-нибудь купил это. Нет, ну я не нашел. Если кто-то, если вы счастливый обладатель какой-то покупки за монеты э, на, по акции Алиэкспресс э, ну, ставьте, подписывайте внизу комментарии под видео я ну, с удовольствием послушаю вашу историю, как у вас так получилось потому что ну, действительно я делал очень быстро э, и замечу за весь период, что пользовался я просматривал, я даже не пробовал что-либо покупать, потому что реально нужна быстрая скорость, быстрый стабильный интернет и Дома у меня стабильный интернет, но ну, на работе обычно я в 10 часов утра на работе. И там у меня интернета нету, только 3G и он ну, очень слабый в нашем городе. Поэтому э, заказать что-то ну, я даже не пробовал. И э, вот попытки были у меня я накопил монет, накопил я их специально для того, чтобы оплатить какой-нибудь более дорогой товар. Потому что более дешевые товары они мигом исчезают. А допустим пылесос часто очень бывает пылесосы там за 14 тысяч монет за 20 тысяч монет я уверен что ни у кого в наличии такого количества монет нету потому что рулетка карты это стопроцентный проигрыш а если по 16 момент монет собирать ежедневно на протяжении всего периода акции то это выйдет где-то ну в районе 5000 монет то есть ну 14 тысяч никак не набирается соответственно ну а эти товары естественно они висят до конца дня их никто не покупает в наличии там 1-2 штуки обычно выкладывают, вот они целый день, якобы такая замануха, что вот накопите монеты, будете играть. Но я уверен, что к тому моменту, как, когда ты накопишь, то есть ты можешь задаться целью и собирать эти монеты, собирать эту 14 тысяч, но уже когда будет подходить к концу, я уверен, что либо будет этот товар стоить не 20 тысяч уже, а 25 тысяч монет и соответственно либо акция закончится и с монетками мы попрощаемся и придумаем что-нибудь новый какой-нибудь разводняк. Вот, в общем, я ну, реально пробовал, пусть халява есть, там отдельная акция у Алиэкспресса. Пусть там люди отписываются, пишут, я получил халяву и так далее. Я вот красавчик выиграл, молодец, и описывает на товар качественный, некачественный. А здесь, вот, ну, откровенный разводняк. Плюс эти монетки, плюс, ну опять отклонюсь обратно, монетки. Товары, которые предоставлены за монетки, за покупки, а у них цена завышена. То есть, допустим, эта дощечка, которую сегодня я пытался оплатить, за нее просили 700 монет плюс 1 цент стоимость этой дощечки у этого продавца, то есть если покупать не за монетки, а так покупать 14 долларов, цена явно завышена так, потому что весь Алиэкспресс усеян такими дощечками за 4 доллара, ну там 5-7 то есть разные продавцы вот, разные условия доставки, но в любом случае 4 доллара и 14 то есть цена явно завышена второй момент, который я хотел озвучить это момент с купонами как за монетки можно купить купоны. Действительно, это так, это можно купить, но цены явно завышены даже, то есть, если ты э -э -э, покупаешь купон на доллар, там, при заказе от 30 долларов, но ты эти товары реально можешь, то есть, на 30 долларов ты собираешь, делаешь, покупаешь эти товары за 29 долларов, да, за этот купон. Но я просмотрел по Алиэкспресс, ну, действительно, можно купить эти все товары, у которые предоставлены у этого продавца, у которого я купил купон на доллар. Эти точно эти же товары можно купить ну в два раза дешевле то есть в любом случае какой-то ну получается несправедливость какая-то то есть э -э -э, ну это как бы сугубо мое мнение сугубо мои замечания то есть если э -э, ну я не хочу там сказать что это абсолютная истина вот может какой-то продавец и выкладывает там просто делает купон скидку от текущей цены но обычно из моего из того что я заметил просто цены завышены в два раза и предоставляется скидка на 1 доллар то есть скидка получается от завышения на 10 процентов то есть ну это как как у нас в магазине делают сегодня перелепили ценники увеличили цену в 4 раза и потом сделали скидку на завтра на 10 процентов каждому заходящему 10 процентов скидка то есть и ты говоришь ребят это этот телефон вчера стоил 1000 гривен, сейчас 4000, то есть и 3800 будет вот такие цены, больше не будет ну скидок, ты что, хватай сейчас или беги, то есть никогда в жизни ты этот телефон больше за такой цены не купишь, все растет, дорожает через неделю приходишь, этот телефон опять стоит 1300 то есть, и, ну стандартная схема я думаю, все с этим сталкивались ну вот у Алиэкспресса сейчас вот такая вот акция такие моменты всем спасибо за внимание подписывайтесь Ставьте лайк, чтобы не пропускать новости. Далее у нас будет очень интересные две новости. Одна будет эксперимент по электронному качающему устройству, так скажем, эбид, э, гимник, который стоит у нас, э, его все предлагают за 600-700 гривен, я его себе заказал, он стоит в Алиэкспрессе 2 доллара, 2,70, что-то такое. Вот, я его заказал, и поставим эксперимент, есть ли смысл вообще им пользоваться. А второе, это расскажу историю, когда сейчас закончится история с телефоном, который я заказал жене. Он последний раз оттрекался 22 июня этого года. Вот уже подходят все сроки для открытия диспута. Я открыл диспут, жду возвращения денег, закажу новый товар и когда он ну, новый телефон и когда он уже придет, скорее всего сниму видео и полностью расскажу историю о том, как он шел, почему. То есть это ошибка, скорее всего, продавца, что он не дошел. Он, скорее всего, застрял у нас на таможне. Но в нашей стране доказать ничего нереально. Куда-нибудь позвонить, найти посылка, почта. Ну, никто не работать не хочет, в принципе. Таможня ничего не знает, отправляет на почту. Почта ничего не знает, отправляет к продавцу. В общем, ну, открыл диспут, жду сейчас вернуть деньги, закажу новый, как придет, мы посмотрим там, ну, я накупил, купил телефон и накупил к нему чехлов, чехлы все поприходило, стекло, а сам телефон нет, вот такая вот история, мои поиски, то, как я бился лбом об <с> как бы не увенчалось ничего успехов, я ну, перестал мучаться и открыл просто диск. Вот сейчас вернутся деньги, я закажу новый, получу товар, в среднем он идет 15 дней, получу телефон новый, уже может у этого продавца, может у другого закажу. И расскажу, почему, как получилось, э, что он не дошел. Ну, это будет в будущих видео. Следите за видео, подписывайтесь, ставьте лайки. С вами был я, и канал будет развиваться.